что-то взял. Что ты курить? Удар бы уже ее продал камеру, потому что она тут нагревается. Или разобрал бы ее. Скажи, что я выключила, потому что не могла взорваться. Он так телефон продал. Я научилась увеличивать. Володя слишком сильно быстро бегает. Это горячий. Молодец. Забили. Он что, он спит может, я не вижу отсюда. Как Володя играет, на зрение минут 15. У нас-то видите просто расплывшиеся эти квадраты. Удар кого-то научил там в этом в академии. Потом кто-то, я не помню, кто вообще выходит. Ну я зрение типа проверяю, а там просто зрение все есть. Проекция там, ну, астигматизм, там все сложно. Катаракта. Катаракта еще нету, молодой. И просто там мне через 15-20 такой звонит. Ну все, поехали, я говорю, с кем? Ну, с этим же человеком. Я говорю, слушай, я не хочу с ним ехать. Он же не видит. Да. Он же как про. Да, типа на работе такого. Ну, есть эти рулетки, знаешь, лазерные. Да. Я такой в глаза сочувствую. Я тебе катаракту выжигаю. Нет, ему можно ожог сетчатки сделать, макулу повредить. Уже макулу дистрофия потом будет, он может вообще никогда видеть не будет. Так она у него может уже есть. Я убирал, что ему катаракту выжигаю. Что это было? Я ничего попал. Это как, типа, ну, детям каким-нибудь там, ну, больным или еще кому-то дают, да, так. Ну, дети, знаешь, когда там чуть-чуть ребенок нормально. А почему Володя тормозит? Ему это кошка посмотреть, сын. Он прибегает. Но сумку не играет, а сумку Володя притащил, говорит, Володя забегает. Говорю, оставь ее на площадке. Куда ты лупцуешь? Их же нахуя делать, выбежали бы все. Нельзя. Я не поставил, чик, один лишний. Я поздороваться. Она очень горячая, я реально за нее переживаю.
Вообще толк футбола, да, знаешь? Играете, блядь. Да что, как фифу играть? Он с ними на работе тут футбол играет. Если ко мне приходит футбол, сразу включает. Включаем. Родина ветров. Родина ветров.
это Минка, а не это. Ну, судья забыл, что это Минка, блин. 40 минут, 45 минут.